Старая северная песня. Автор мне неизвестен. Хотя, наверное, уже можно найти в наше время. Не всегда, но можно. Чаще всего. Называется «Армагеддон». Здорово. Вновь растаяли помойки. Кто там? А вот и Витя. О, Саша! Привет, Витя. Здравствуйте. Привет, Витечка. Ну, Саша, может быть, даже вспомнит автора. А вновь растаяли помойки, значит, к нам пришла весна. Я тащусь домой с попойки в лужах старого дерьма. Ухом слышу звон капели, солнце светит горячо. Воробей с соседней крыши мне на плечо. Жарко, хоть снимай рубашку, хоть под штаники снимай. Хорошо, дружок, милашку затащи чужой сарай. На помойку вышли раки, вот вспоминали, ну, раки. Кошка лижется с котом, и собака у собаки что-то ищет, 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 ищет под хвостом. Да, да, да. Не слышала никогда эту песню.